Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Есть одна большая тайна, там все экспериментально. Просто ты по времени назад на сколько-то часов или дней летишь обратно. Время — это клубок нита. Возьми за кончик, потяни-то. Вот видишь, стало тише и темнее. Это ты отмотал назад на пару дней. Да, теперь ты можешь что-нибудь исправить. Всегда есть что-то, чем ты недоволен, да ведь? Поступки, обусловленные гневом или страхом, или спешкой. Ну поторопись, не мешкай. Весь механизм я объяснять не буду. Ты, главное, уложись в одну минуту. Живо подменяешь новыми старые события и запиши всю постанову, чтобы не забыть ее. Эй, дружок, нам не сложно доверять. Там прыжок, обратно тяжело понять. Но теперь ты можешь что-то поменять. Эту дверь мы научились применять. Эй, дружок, нам не сложно доверять. Там прыжок, обратно тяжело понять. Но теперь мы научились и эту дверь мы научились открывать. Но так как это было и есть. Все живые организмы, они не здесь. Люди, звери, все остались настоящим. И в прошлое мы их не перетащим. И все вокруг в непонятном полумраке. Или где-то во мраке. Но успокойся без паники. Это всего-то лишь проекция из памяти. Но при относительной простоте, что тут реально можно сделать в этой пустоте? О чем все эти указательные пятна? И как вообще